О, привіт, дорогі мої підписники! Сьогодні у нас самий крінжовий відео будуть. Ну я крінжові. Ми будемо дивитися самі страшні відео на Ютубі. Так. Це ютуб-шорт у мене включений. Окей. Ну що, починаємо? Зараз прогрузиться. зараз. Так, что у нас? Так. Нажимаем сюда. Так, и вписываем. No. Рашні відео на юту. На Ютуб. Не на Ютуб шорт. Ще з на Ютуб шорт. Тому, друзі, добавити підписку і лайк. Найкошик на це відео. Добренько. Сами жуткие виды. Просто жуткие. Так. Так, зараз. Зараз быстренько их найдем. Это была Павлода 4. Так. Зламали канал хороший 2024 году. Це дуже інтересно. Гляньмо зараз це відео. Ті, хто переніс номер Це реклама. А яка вас причина Пропускаємо. Секрет Лунтик. секреты лунтика тоже страшно честно Блять, мурашки по коже нах. Реально, мурашки по коже. Блять, кажется просто скример. Буду. Блять! Ну и поставьте лайки, подпишитесь, подпишитесь, чтобы не было скримеру. Фух, чтобы скримеру не было. И это хорошо, что взломали. это что? Это что русские нам взламывают мультики? Они еще сигналы это. Так. Так. Вот. хочется и другой чувак. Но але... его видео просто прикольное. Реально я смешно. Прошел, О, вот это... это... Очень очень. У -у -у -у. Пожалуйста, ребят, усаживайтесь поудобнее. Берите что-нибудь Да, ты шавинка же, борится. Окей, я возьму лучше пледик. Смотрите, также, ребят, на по справа, сверху, его также на также по справа, сверху. По в описании. Все в пледе. На часах у нас... На у кого находит, 3 часа ночи на девица? Лучше девица, знаете, в скике? 16-19, да так? Только не смотрите, что у вас под кроватью. А что, что надо под кроватью начинать? Ебать! Это же жена! Мы получили сообщение от 53-летней мамы по имени Кэтрин. Она обеспокоена тем, что что-то ужасное произошло с ее мужем. Кэтрин говорит, что ранее в этом году ее муж записался в мужской клуб для того, чтобы улучшить свое тело через физическую трансформацию. Мужской клуб. Я знаю один мужской клуб. Кэтрин говорит, Ой. что она и ее дочь заметили странные изменения в теле и в поведении отца после этого клуба. Она говорит, что у ее мужа очень сильный запах гнили, и его новая кожа и лицо очень сильно пугают Кэтрин и ее дочь. Она отправила это видео в качестве доказательства. Да ладно. Да так, реально. Чё? Блять, он сейчас ей сейчас есть. он ест ее волосы. Это он? Поэтому мы отправимся к Этри домой и узнаем, блядь. что это. Блять. Уже... Погнали. А это что? Короче, я думаю, блядь, вин, вин реально тупо стрмный, честно. Честно. О, -о, -о, о у меня уже мурашки по, -по коже. И мне уже. ну хотя бы мы насогреваем пледик. И кстати, не забудьте, каждый. Я пока шёл на, на вылечку паузы, так что быстрее пледики возьмите, возьмите за кусочек и начинаем. Погнали, а? Сейчас укикаемся, наверное, сто пудня. Чувак, вот скажи, ты чувствуешь себя нормально? Отправляй сюда домой, к этим людям. Я А, я не скажу, что чувствую себя комфортно, но мать и дочка, которые отправили это сообщение, они чувствуют себя тоже некомфортно. Да, но это их отец и муж. Это да. семейное дело. Да. Если у этого парня проблемы с телом, то он должен обратиться к доктору. Да. Мы сами что можем сделать? Да. Кстати, да. да. И, кстати, всегда в СК а потом, а потом вот цей Паркер, мы всегда на чем слухаем. Чувак, это наше дело, если семья чувствует себя небезопасно. Если мы его заставим пойти к доктору, то значит все окей, хорошо? Ладно, да пох. Оригинальная фраза просто на все случаи жизни, ребят. Курасик, озвучки, если честно. Особенно вот этого парня. Вот так он разговаривает. Бро, сюда, сюда. Это здесь, это здесь. Ладно, ладно, хорошо. Чувак, вокруг этого места лес. Мне кажется, он выглядит как обычный дом. Пойдем внутрь. Блин, что если Он всегда ночью проезжает. Тогда идем. Блин, у них нема так, блядь, места те, что в день проехать, чтоб не было так стрмно. Или это они просто заработать на лайках так хочет. И подписок. Не, у него подписок хорошо, не Ну Ни як, ну не мало. <связать. <связать> <связать> Я нет. Такие <Тихи>, трохи <связать> мурашки. верно? Мы пришли поговорить по поводу вашего мужа? О, всем. Видите себя потише, он не знает, что вы здесь. О, ебать. Хорошо, не а если мы закричим? Да что? Да, кстати, я заказал. Да, пару минут назад. Угу. И что, здесь в каждом пощи доме вся укрыта одеялом там... Да... да, да, хорошо, да, да, так, да, спасибо, да, всегда. Он, кстати, правда, каждый. Расскажи, пожалуйста, более подробно, что же происходит с твоим мужем. Все началось с того, когда он вступил в эту группу. Он хотел идеальное тело. Блин, голос у него не дуже. Ну, голос таки бич пусклявый. Похоже на тех После первого сторон. собрания он вернулся домой без машины. И это выглядело так, как будто он вернулся из леса. Лес? Он вошел да, через да. да дверь. Да. И просто закрылся в подвале. Че? Я не думаю, что он, он вообще спал. Что ты было? А весь день он закрывается в подвале. Я извиняюсь, а что он делает в подвале? Да блин, бух его знает. Я думаю, он делает операцию на самом себе. Что? Я Ча? так не думаю. Ча? Его Я винта пожирая волосся. Ха! -ха! Смогал? Его тело опухшее mm -hmm. и холодное. Опухшее и, и холодное? Да, да та, так, ты развернись. идеален раньше. Но теперь мне плевать охота от того, как он выглядит. <сёк> Ладно, это не было. Ваша дочь написали. Мне, что ваша Можа дочь написала? Я больше так не так хочу, приказ. чтобы он приближался к нашей дочери. Я не говорила Мишель об этом. Но наш кот пропал два дня назад. Да кто кажется винил? я нашла его ошейник. Мусорки. Мусорки. Собать пиздец, блядь. Хорошо, иди сейчас в Так Она весь день нет. в своей комнате. Я думаю, она заболела. Ладно, вы не нет. возражаете, если мы пойдем к ней и поговорим нет, с ней. Там, там нет, нема. Закажется этого... Это, мне да, точно. Ладно. Она так проснулась. Ну что, Не, может, она там покатили. есть, но... А, уже мурашки по коже. А, третий а, раз. Четвертый. Напишите в комментариях, какие у вас уже раз мурашки по коже. Ох, блядь. Шель. Лаю, все хорошо у тебя там? Такого мы захотим. Там и не мо, кажуш. Что, что происходит? Чувак, место просто разрушено. куда, куда она ушла? Ван, да? Она здесь. И что, что батька ей куда в подвал? Вот, видишь, С кем тут дрались? Вот сейчас, кажется, мужчина может зайти в таких... таких ситуациях. Да, в, кетри, в с ней об этом. Для таких просто моментах я уже думаю, все его видел. Да, там ты... появляется мужик. Кэтрин, твоей дочки не было в комнате? Да. Она точно не пошла что? к друзьям или что-то в этом духе? О чем вы говорите? Мишель, она наверху. Ай, ебать. <связь> а, э, что? Кто-то все сломал в ее комнате. Мишель наверху. Мы были в ее комнате, и ее там вообще нет. Там вот точно... Что, что это? Кто эй, это? муж. Батя, мужик, муж проснулся. Хитрить, колотить. А, здравствуй, Батя. Ты, ты муж? Ну это чтоб я сделал. Пять начал его быть, ебать. Шить. Чем мы только что были в комнате вашей дочки, ее там нет не знаете, где она? А она пошла в поход. Чё? Так смешно, честно, вы обучаетесь. Чё, что происходит? Её нет! Её нет! Слушай, Кетрин, всё хорошо. Мы точно не знаем. Может быть, её кто-нибудь просто забрал куда-нибудь. Она не могла никуда уйти. Ладно. Кетрин, всё хорошо. Мы обо всем разберёмся с утра. Я и Честер хотим поставить несколько камер здесь. А вы, наверное, хотите спать? Да. Ладно, пошли поставим несколько камер. Хорошо? Таки аккуратно. Бо все так ловно ставить камеры, какие-то там, ну, так, вроде всем духи и все это появляться кто сзади. Так, отлично. Давай попробуем поставить камеру в подвале, окей? Ладно. Чувак, у не Замок висит. Черника! Ой, фибок! Хеб... О, блядь, мы не страшно! птераный театр! Не будем наблюдать снаружи. Ладно, пошли. Давай, давай, давай. Поставим... И, кстати, а, -а, -а. Д светло. Она не включена, ну да. Там думаешь, нахуй, Шутка, бро. Быстрее ставь камеру, я хочу отсюда свалить. Сейчас, секунду. Чего? Какого? Что? Это что такое? Почему эта штука мокрая? А? Шматы? НПС. Да-да. Ну, мы ездили в туалет. Шпаться, что это может быть? пледик. Что? Что? на Что? Чувак, хорош копаться, это неприлично. Кстати, да. Но все равно, Честер кстати, всегда, всегда прав. Тихо, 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 тихо. -тих -тих -тих. а... Давайте взглянем. Ты что, сумасшедший? Да? Чего? Чувак, почему так шумишь? Братан, они не упали. О чем ты? Здесь огромная дырка. Чувак, это старый дом, здесь все в дырках. Кстати, да. Я поставил камеру, мы можем уйти? Ладно, пойдем. Ты сам сказал, кстати, да. Жесть. Так, поставим камеру в комнате Кетрина. не Кетрин, привет! Мы поставим камеру в той комнате быстро. Спасибо. Так, есть. Так она, кстати, так, узнаю, он Кэтрин, знает. Кетрин, подожди. поставили по дому. Вы должны помочь найти мне мою дочь. Послушайте, если вы не доверяете своему мужу и верите то, что ваша дочь пропала, то мы можем позвонить полицию прямо сейчас. Нет, а? нет, нет! Если вот. до утра она не найдется, то тогда позвоним. Послушайте, я понимаю, что он ваш муж, но подумайте о семье. Я не могу терпеть больше эту улыбку. Ладно, Кедрин, попробуйте сейчас поспать, а утром мы посмотрим записи с камер. Хорошо? Поспишись. Пойдем. Угу. Ладно, доброй ночи. Такие и сказал, Поспишут, добрый. Конечно, да, вообще. Все Чувак, как ты не чувствуешь ужасную атмосферу с этой женщиной? Да. Время посмотри, бро. Она даже не хочет позвонить в полицию по поводу ее дочери и мужа. Да. И зачем нужно кому-то этот дыра в полу? Я понимаю, Кстати, что это да. очень странно, что дыра в кладовке. Но это очень старый дом. Дырку в комнате, и все эти странные штуки в его комнате. Я понимаю, я и не пытаюсь сказать, что этот чувак не странный. Ну, ты хочешь сказать, что он ее похитил? Да! Я не знаю, просто я не думаю, Да, Вин прав. Я не Вин ман... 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 туда не и за что ман... там с ней делов или с Я понимаю, что она боится своего мужа. Может быть, это какое-то домашнее насилие. Давай просто ляжем спать. Насилие? С таким лицом. Ладно, хорошо. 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 Доброй ночи. Они мыслят по-разному. <связать> добрый, так, я я поспалы. Блядь. Парень. Который не снимает. Вы пошли спать. Он Окей. как бы так добренько обо всех думает. А этот сразу подозревает. Прям в лоб. Да, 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 да. -да, -да, -да. Он, возможно, это все делает. Но он как бы и прав остается всегда. А этот такой. Кстати, да. Добрый ко всем относится. Опа. Что это? Это кукла? Да, ты кукла, рел. Это кукла была? Сэ Кэтрин -рум. ну, Кэтрина комната, ихняя вот комната. Вот это кукла, вот кукла Блядь. А? Блядь. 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 А -а -а. укрытость, Лучше. Да ладно. Да нахуй. Человек. это Реально, посмотрите, он ездит! <решит> что он делает? Это кукла! Что? Он что, в ней вселяет, он в нее! Да, <решит> Он вселился в нее. существо хидреон батон мне показалось реально то что это кукла какая-то да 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 как какой-то какой-то я не, даже не знаю как назвать а? чёрный весь что за слизь он какой-то черный как в саже какой-то да Мазути, что ли, а? обвалялся? Блядь. Здесь <связывая> подпишись, чтобы видно войны добрышвый дома. Вообще И, а, и все. <связывая> <Это, связывая> он Это он или это дочь? ⁇ -мо ⁇ Уходит на очень честно. Что с ним? Блядь, блядь. А? Он в улексе, что ли? <связь> ⁇ -мо ⁇ учихает. Что с ним? А? Что это? Это какой-то что ли, какой-то, я. тут Так, сейчас 6.40 утра. Честер и я только проснулись, просто не Я Все -таки. Да. Сейчас, сейчас, развертаемся. сны этой ночью. Да? Действительно, почему да, а, да, что? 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 а почему Да, кстати. Что? да Что? Что у тебя снилось? А почему? Чувак, забей. Чувак, как ты думаешь, мы уйдем отсюда сегодня? Зависит от того, что мы увидим на записях. Я пойду к да. компьютеру и подготовлю там все. А ты, пожалуйста, а вообще... Да, я сейчас... Так, другая часть, короче, скоро выйдет. короче, подпишитесь на мой канал. И хай! Подписчика будет хотя бы до 32. Резлат подписчика. И я выпускаю новое видео на наш канал. Тому побачи на дружбе. Увидимся в другой части